Стопорное кольцо у нас стоит с этой стороны, поэтому выпрессовываем отсюда подшипник наружу. Да, внутреннюю обойму срежу болгаркой. Снимаю стопорное кольцо. Чистим стопорное кольцо. Ну а подшипник выдавливаем в прессе. Хотя нет, я его выбью тоже. Возьму головку на 36. Тоже каленая подлом. Вот и все. Но не забываем. Беру новый подшипник. Сейчас покажу, в чем есть интерес. Новый подшипник оригинальный. Номер 388-5А-040 Mitsubishi. Вот подшипник. Здесь, где железное кольцо, магнита нет. Здесь, где темное кольцо, есть магнит. Гайка не падает. Вот этот магнит как раз идет на датчик АБС. Поэтому нам его надо ставить железным кольцом наружу, а магнитным кольцом вовнутрь. Срезаю обойму. Зажал ступицу и срезаю обойму, ослабляю ее. Вот и все. Старый подшипник подобрал сюда по диаметру, чтобы площадка, упор был хороший. Чищу, протираю маленько посадочное. Брызгаю силиконовой смазкой. Беру подшипник, брызгаю силиконовой смазкой. И ставлю вниз магнитным кольцом.
подшипник. От съемника возьму вот такое кольцо. Ну и пробую. Все, подшипник сидит на месте. Теперь берем, ставим стопорное кольцо. Видно, стопорное кольцо сидит на месте. Теперь запрессовываем ступицу. Смазываю подшипник и смазываю ступицу. Под ступицу уже убираем вот эту обойму и вставляем что-то по диаметру, чтобы у нас уперлось во внутреннюю обойму. Я взял такую оправку, наружный диаметр 60 мм. Также выставляем ровно, чтобы у нас было. Все, ступица у нас сидит на месте. Магнитное кольцо с той стороны, где надо. Подшипник крутится мягко, но туго. О, уже смазка. Идем устанавливаем. Так, датчик АБС очищаю от грязи. И гнездо я сразу почистил. Шаровое уберу. Шаровое. Слабенькая, но она живая. Она не стучит, стуков в ней нет. Мажу шлицевую. Медной смазкой. И
одеваем ступицу вместе с цапфой, заводим привод. И одеваем на шаровую опору. Все, шаровая у нас одета. Привод у нас стоит на месте. Заводим стойку. Смазываем болты. Оживляем гайку привода. Смазываем и ставим болт шаровой опоры. Наживляем гайку и наживляем рулевой наконечник. Также вставляем на место датчик АБС. Смазываем болтик тоже и наживляем. Датчик закрутил. Вот дождь разошелся. Для затяжки взял длинную головку высокую. Потому что короткая головка упирается в болт. Смазываю посадочным на ступице под тормозной диск. Ставлю диск. Смажу резьбу в скобе. И устанавливаю скобу на место.
Да шумит, разошелся. Затягиваю болты. А теперь можно затянуть гайку привода. Вставляю отвертку сверху. Мне сказали, что так можно расколоть тормозной диск. Я не знаю, я еще с этим не сталкивался. Все. Закрутил. Пару раз ударю, застопорю. Устанавливаю колесо. Здесь еще вот вставляю на место резинку тормозного шланга. И на этом все. Замену ступичного подшипника я закончил. Аналогичным образом я меняю со второй стороны. Всего вам доброго.